такое состояние у качкара. Второй день что-то не кушает. Отдышка у него. Вот такой вот лежит, вялый такой. Когда встанет, в бок вот так уходит, да? Здравствуйте, друзья! Меня зовут Вадим Прядко, я ветеринарный врач и оказываю платную ветеринарную помощь онлайн крупному рогатому скоту, козам, овцам и свиньям. Друзья, сегодня я хочу поделиться с вами историями успешного лечения баранов-производителей породы Гисар в его разновидности Арашан. Кто в теме, тот знает, что цена на такого барана может достигать 10 тысяч долларов. Несмотря на такую высокую цену и надежды, которые полагают на этих баранов покупатели, они имеют существенную уязвимость в виде склонности к тяжелой пневмонии. Вы скажете: Вадим, откуда ты это взял? Дело в том, что я уже много лет наблюдаю за этими качкарами и лечу у них пневмонию. Хотя в этих случаях это было успешное лечение, но бывали у меня и случаи, когда бараны погибали. Конечно, это были случаи, когда хозяева сами иногда неделями, а иногда месяцами лечили барана, а потом уже обращались ко мне. Не мне указывать, к кому обращаться хозяину и как лечить своего барана, но я, опираясь на свой многолетний опыт лечения пневмонии у арашанов, могу сказать со всей уверенностью, что если вы хотите сохранить жизнь барану, лечение должно быть немедленным и эффективным. Тетрациклином или бицилином с ивермектином тут не обойтись. Итак, ко мне обратились по поводу болезни барана. Баран имел высокую температуру тела, выше 40 градусов, угнетение и сильную слабость, а также слабый аппетит. Диагноз летом не всегда легко установить, так как такие симптомы может давать и так званая клещевая болезнь. Кстати, клещевая болезнь – это сборное понятие для нескольких болезней, передающихся клещами. Или же просто реакция на жару, так званый тепловой стресс. Исключив первые две патологии, я сосредоточился на лечении пневмонии, и это привело к успеху. Здравствуйте, Вадим. После всю ночь покушал сено немножко, вон ходит пободрее, хорошо помогает. Разница большая, чем вчера. Вчера целый день лежал. В другом случае клиническая картина была хронической, и баран имел учащенное дыхание. Тоже была проведена сложная терапия несколькими схемами, и барана удалось восстановить. Так, вроде бы кушает нормально. Вроде кушает нормально, да? Друзья, если у вашего качкара появились признаки пневмонии и вы не можете справиться с болезнью самостоятельно, вы всегда можете обратиться ко мне за платной консультацией. А если вам нужно больше информации о выращивании, кормлении и лечении, вступайте в мое платное сообщество в Телеграме. В сообществе вы сможете получить практические знания о том, как в сложных ситуациях помогать своим животным, на вот таких случаях из моей практики учиться не допускать собственных ошибок, а также бесплатно лечить своих животных. Берегите своих животных. До свидания.